Спроси мистера Ящера, научно-познавательная программа для детей. Привет, детки. Привет, профессор. Профессор, о чем мы узнаем сегодня? Так, Тимми, что произойдет, если смешать селитру с углем и серой? Профессор, я не знаю. Понадобится новый Тимми. Профессор, ничего не происходит. Ну-ка, Тимми, поднесем к смеси светоч знания. Понадобится новый Тимми. Я предупреждал. Понадобится новый Тимми. Ура! Класс, да. Ага. А? Доел кашку. Хочу сок. Сок после кашки. Сок. А кашка? Ну, посмотрим. Ой,